В общем-то, вот, товарищи, получилось что сделать. Вроде смотрится эстетично. Туда так аккуратно заправлено оно. Туда в щель ничего и не попадет. Ну вот, и не скрипит теперь. Раньше так на торпеду нажимаешь, она скрипит. Особенно здесь. Сейчас вообще тишина. Посмотрим, как на ходу будет. Да, надо еще полиролькой забомбить здесь все.